Привет! Рада вітати вас на канале Ясно бачу с Татьяной Гай. И сегодня с нами на связку найкращий астролог Свиту Влад Рос. Витаю, Владе. Да, добрый день, дорогие друзья. Поэтому заказывайте подарки, делайте натальные карты для своих близких, родных, годовые соляры. И главное узнайте, где ваш королевский градус. В наступающем 2025 году Могу вам та сделати. Ссылочка під описанням этого відео по ЮЄ по ватсапу. легко по со мной связаться. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому. Уроці таро від Тетяни Гай. Влада, ну хочеться сьогодні в цей Різдвяний вечір, святвечір розпочати все ж таки із хороших новин. Україна майже завершила розробку ракети Трембіта, здатної атакувати Москву. Чи буде вона застосована? І якщо так, то коли? Да, ну я от смотрю, що на проєктну мощність якби. Как бы, выпуска этих ракет мы выйдем где-то в апреле, в мае месяце. А сейчас будем экспериментировать, дорогие друзья. И лучше, как нам подсказал человеку, который находится в Кремле, и который едва похож на нас настоящего Владимира Путина, ну, это самое, раз уж так пошла такая движуха, так пойдет такая движуха конкретная, да, он вызвал нас на дуэль, что там, давайте там мой орешник, я сейчас покину. А сейчас наши трембиты, полетят по Москве, вот так. Mm -hmm. <laughs> ну, за Ну, он ну, все. Все, все лякает ему орешником, лякает, и никак залякать никого не может. А, может, его и не Потому что один орешник только нормально прилетел в Днепр, говорят, наша разведка, что два еще были эксперим экспериментальных орешника, они взорвались прямо в том же самом месте, на полигоне В этом самом, я, я Яру, відкуди вони там вилітають, да, прямо на місці Поэтому Експериментальне оружие, яке іноді долітає тільки до України. Ну, також цікава є заява Орбана, що війна закінчиться у 2025 році або переговорами, або знищенням однієї з сторін. Як передбачаєте ви закінчення війни? Ну, відимо, він прав. Він прав в тому сенсі, що 2025 рік Нумерологически он связан с девяткой, а девятка – это окончание циф циф циферблата. Да? То есть ну, выше девятки только уже ноль и там единица дальше. Уже, да? То есть, начало нового витка. То есть девятка – это планета завершения. Легче всего закончится конфликт именно в 2025 году. Эту войну легче всего остановить в 2025 году. Но я уверен, что будет победа Украины. Вот. Он был абсолютно прав, победит Украина. Может, он думал, что победит другая страна, которая дает ему деньги. Но ну, я могу вам сказать, Раз він не назвав яка страна по діді, значить віряв, що Україна. Також хочеться ще перейти до наших таких перемог. Наша армія продовжує рубати бійців КНДР на Курщині, але ж грозять, що будуть відправляти нових бійців, чи буде відправлена, будемо так сказати, нова партія м'яса північно-корейського. Ну вот я сейчас включаю характерный вопрос и войны, значит, со щитом, да, то есть э, человек с копьем такой символ. Ну значит точно будут, да, арава целая этих ублюдков будет и дальше посылаться, значит, в Украину. Но это только одно. Может, может говорить, что Ким Чен Ын, значит, все-таки каким-то образом собирается напасть на Южную Корею. Ну и он подготавливает свои свое мясо и те, кто останутся, выживут в бою, вот те уже пойдут уже на Южную Корею. У них абсолютно шизофреническая ситуация у этих всех народов, там, у Северных Кореи, нам обязательно надо напасть на Южную Корею, там, Китай хочет захватить Тайвань, Россия – Украину, там, Иран хочет уничтожить Израиль. Только непонятно, они от этого станут счастливее или нет? Вот мне вот всегда вопрос вот такой. Тем более у нас сейчас Рождество. Как вы думаете? На рахунок Різдва влада дуже багато передбачали все ж таки на Різдво для України небезпеку, особливо для західних регіонів. Чи бачите небезпечними для України ці дати ви? Так, да, 24-25 число особа опасна. Ці твари можуть устроїти бучу в очередной раз, як вони люблять ділянку. Да. І вони там. И запустит какой-нибудь орешник, дорогие друзья, не по Киеву, а именно по Западной Украине. Поэтому, да, берегите себя. А также у нас опасные числа 28, 29 и даже 30. Угу. Декабря – это опасный период. Я хотела, до речи, вас запитати чи дадут возможность, чирашка Рашка даст возможность відсвяткувати нам спокойно Новый год, потому что два года поспіль мы знаем, что проводим ее зачастую Новый рик у коридорах. То есть этот Новый рик также зустріч Нового року будет неспокойным? Ну, они хотят нас отключить от света, чтобы у нас вообще на Новый год не было света нигде. То есть будут стремиться уничтожать все подстанции, которые связаны с атомными станциями. Поэтому лететь все должно прямо перед Новым годом. В этот раз вот звезды больше всего самую опасную ситуацию э, как бы прогнозируется через них. Это 28, 29, 30 декабря. Прям. Прямо перед самим новим годом. Угу. Влада, також хочеться поговорити про екологічну катастрофу. Зараз багато ходить розмов про те, що можуть закрити Чорне море через те, що затонули судна з нафтою, і що може бути така еко... ну, екологічна трагедія. Чи бачите ви закриття Чорного моря? Ну, самого Чорного моря я не віжу, значить, що Босфор може бути закритий, такого немає. но, скорее всего, действительно будет катастрофа и в Крыму, особенно на восточном побережье, особенно в Керчи, а также Анапа, вот это все Черноморское побережье. Ну и самое главное, что родные пляжи Сочи будут тоже со всеми этими ужасающими оторки, какие идиоты, да? ну, портили себе следующий сезон, потому что Должно пройти минимум 2-3 года, чтобы полностью очистить от этого ужаса, который они натворили значит, в ближайшее время. Понимаете, в чем дело? Это надо было так умудриться распилить на две части танкер, да, чтобы его потом соединить, а потом он по швам разошелся. Замечательно. Еще и отправить его во время, сколько там было? 6-7 баллов воды. То есть, ну как так? Отправьте уже в бухту. Уже. Ну, идиоты, дорогие друзья. Рашисты – это абсолютные идиоты, абсолютнейшие. Вот у них страна идиотизма. У них там самая большая страна в мире, осваивать и осваивать. Нет, мы пойдем, блин, это, уничтожать Покровска, мы пойдем уничтожать, я не знаю, там, Бахмут. Мы должны стереть с лица земли Бахмут, потому что мы должны считать, чтобы нас во всем мире считали сильными. Мы такие крутые, абсолютнейшие идиоты там сидят. Ви знаєте, Владу, то ви кажете, вони зіпсували собі на наступний сезон, а мне здається, що Вони настільки, що для них незвично чисте красиве море, там здорова, скажем, там флора і фауна. Для них звичніше грязне, брудне болото. Так само і некрасиві міста, які процвітають, так цвітуть, квітнуть, а от зруйновані, так як ми бачимо, як вони зробили з нашими містами на сході України. От для них це значно звичніша картина, тому що в цьому і є їх справжня сутність. Власне також... могу сказать я как бы наслаждаюсь Черным морем как бы всю свою жизнь до 91 -го года в Одессе еще в детстве помню грязная вода какие-то химикаты невозможно зайти в море какой-то ужас как стала наша видна наика Украина вдруг вода самопроизвольно очистилась 90-х годах Ну а теперь вообще можно просто приезжать в Одессу отдыхать наслаждаться прекрасным морем да бывают какие-то там это грозы, там бывают дожди, и канализация не справляется. Вот. Но в целом море стало супер против того, когда у нас было здесь жили эти нацисты, расисты в Советском Союзе. Ну, совершенно другое море. Вот такого грязного моря, как в моем детстве, когда у нас была Раша здесь, не было. Как только Украина самостейно стала, все замечательно. Не можу не підтвердити ваші слова. Минулого року сама два рази відвідала Одесу, в тому числі і влітку, і восени. І навіть уже коли температура знизиться, море настільки чисте, настільки прозоре, що ну, не можна стриматися, щоб просто не окунутися. Чорне ріднесеньке море, називаю його так. Влада, ну що ж, сьогодні у нас різдвяний вечір, святий вечір, вечір, коли можна загадувати бажання, адже сходить оця така зірка, різдвяна зірка, яка несе нам здійснення бажань. Що ж побажаєте нашим українцям, ви, як найкращий астролог? Ждіть спасительного 2025 року, двадцять года, змії завжди всі нещастя. в Российской Федерации, в Нацистской Федерации, случается только, когда год змеи приходит к ним, у них все катастрофы, смена лидера и перевороты всегда случаются именно в этот год, начиная от Николая II, Александра II, которого убили. Все это проходило в годы змеи. Сталина значит, тоже отравили в марте месяце. Поэтому, дорогие друзья, ждите больших перемен в Москве. Ну, голод, холод, карточка инфляция, небожиня, короче, капец всей их финансовой структуры. Катастрофическая финансовая структура приведет к тому, что они будут вынуждены закончить эту войну катастрофы и капитуляции, а Украина победит. Дорогие друзья, еще раз всех с Рождеством, с наступающим Господь скоро народится, вот, и родится новая жизнь нашей страны. 2025 год войдет в историю как год освобождения от этой черной орды, которая пришла сюда. Ну и вы увидите, как только это произойдет, когда помрет в следующем году их патриарх Кирилл. Как только Кирилл помрет, сразу война закончится. А вы предотвращаете его смерть в 2025 году? Абсолютно, да, дорогие друзья, я говорю вам откровенно. 2025 год, патриарх Кирилл, он же Гундяев, агент ФСБ и КГБ, генерал какой-то, полковник даже там, агент ну, ФСБ и КГБ. То есть он в следующем году сдохнет. И сдохнет российская федерация вместе с ним. Прекрасные новини, прекрасные побажання. Владе, я от имени наших глядачів желаю вам также процветания, сил, наснаги для таких прекрасных прогнозов для нашей Украины. Бажаю вам всех благ и кажу до встречи на канале Ясно Бачу с Татьяною Агай!